Всем привет, вы на канале Кэтл пи... Пис Мурадова. Сегодня я буду говорить, что они на сумке. Это как бы меня сумка. На самом деле это бак, но я считаю это сумку. Вообще это правда бак. Ну, ладно. Эм, первое, что там лежит, это... Корка? Серьезно? Не знаю, как попала. Дальше. Листок с, по... с напоминанием, написано, я ненавижу рекламы, написано, я не люблю, когда в туалете кто-то сидит вместо меня, я зря это сказал, все-все, дальше, о, Дальше там лежит какая-то вообще книга. Так, мне должно брать. Э, дальше. Это мой дневник. Да, мой дневник. Дорогой дневник. Сегодня в столовой давали кашу с брокколями. А все знают, что от нее меня тошнит. Итак, я быстрее как у поноса.

На этом было все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал.